Сегодня мы играем в Красный. Ура! У меня, кстати, все локации пройдены. Но мы сегодня пройдем самую первую локацию. У меня сколько тут локаций? Всего лишь 5. Ну, будет 5 видео про эту игру. Я пройду всю локацию первого уровня. Давайте начинать с первого уровня. О, наш трейлер. Не, давайте его пропустим. У меня вот такой вот шарик есть, потому что я уже прошел, потому что всю игру прошел. Мне дали вот такого шарика. Маленько. Маленько. Маленько, маленько, маленько. Маленько. Ладно, давайте проходим. Ничего сложного! Уже Я половину, кстати, до 10 уровня прошел вчера. Вчера скачал, но у меня сохранилась игра, потому что я в нее уже играл. Не раз. Ну, видео будут выходить Видео будут не всегда выходить, потому что я заболел, у меня кашель. И насморк еще. Так что видео не каждый день будут выходить. О, господи, там что-то происходит. Ого! Прям на квадрата почти приземлился. Что-то в соседней комнате там происходит. Ну ладно, это не мое дело. О, ачивка. Достижение! Звездочки. Мне такого еще достижения не было. Про звездочки. Достижения про звездочки у меня еще не было. Давайте мы тут прыгаем. На квадрата! О, вы видели, прям на квадрата прилетел. Катим в шарик. Так. Погнали! Кубик, ты мне нужен, давай. Мы полетели. 5-й левел. Уже 2 минуты. А уже 5-й левел. Ого. Давай, а как это камень не раздавил? Квадрата. Тихо. Опа. Кака. Ой. А, это небольшая реклама. Оп. Да блин. Квадрат, давай сюда иди. Есть. Стой! Нет! Работает! Я попрыгал. Я попрыгал просто. Сохранялочка наша тут. Стой, тихо! О! Придавил квадрата. Нормально так. Хорошечно так квадратика придавил нашего. Тихо, что это я не могу запрыгнуть? О, смог. Тихо, 7-й левел. Почти забрался. Сейчас заберу звездочку. А сейчас вот тут вот будет море с квадратом нашим. Ё-моё, не дотянулся. Ладно, отсюда. И опять вот так же. Тихо, 8-й левел. Звездочку главное забрать. Тихо. Давай. Тихо. Что это такое?
квадрат, я тут. Не видишь меня? Тут квадратик наш перестал бегать так. Ладно. Молоток. Полетел! Ай-яй-яй, сказал он. Ну, поздно уже сказал. Ай-яй-яй. Тихо, я хочу тоже полететь. Надо было уже... Ой, зачем я это хочу, если можно просто вот так? Мне небольшой ветер на улице. Я в комнате. Надо звездочку забрать. Куда? Опять небольшая реклама. Это не ролик, в котором я показываю все из мира рекламы. Этот ролик уже будет. Он будет завтра. Так как я в Польше, будут польские рекламы. Я же перееду в Украину. Хотя я и люблю в Украине. Хочу в Украину. Кто тоже жил раньше в Украине, теперь живет тут, ставьте лайки. Тихо, тихо. Оп. О, я чуть ли не упали. Тихо, я сейчас упаду. Я чуть ли не упал. Вот сейчас в воду чуть ли не упал. Ай, нет! Фух, я рестартнул. Я успел. У меня 5 жизней. Тихо, тихо. Так. Прыгаем. Прыгаем. О, я чуть ли не прилетели. Давай, опускайся там. Тихо, тихо, ну куда ж я поехал? Получай квадрат. Ты мне не нужен. Главное, не умеешь ты играть, качаться на качелях. Уи! Уа! Тихо, 11 левел. Уа! Ура, я смог. Тихо, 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 квадрат. Ты мне не хотел помогать сразу. Так что минус жизнь. Что-то ачивки никакой нету. А как это 4-й левел? А, не, это не 4-й левел. Уже 8 минут, нормально. Оп. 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 А, на следующем уровне будет босс. Я знаю это. А давай ты упадешь в воду, квадрат. Оп. Полетел. Тихо, тут 13-й левел. Получай. Надо забрать звездочки. О, все, она прикатилась вот так. Тихо, тихо! Ай, короче, квадрат не хочет падать. На! Стоп, я не убил там. Ладно.
Тихо, я чуть ли не упал. Капец. Сейчас посмотрю в окно, какой ветер. Да, не такой же, ну, небольшой, маленький. Придавил. Тихо, тихо, нет, главное не упасть. Нет! Нет! На. Босс! На! По попе. Оп! О! На! Уху! На! Сейчас прыгать будет. Ой! На! Оп. Их будет 2. Опа. Опа-на. Тынч. Так. Я давно не играл вот красного шарика. Тихо! Ребят, у него 1 хп. На! Ха-ха! Мы его убили! Ой-ой-ой-ой-ой! Ура, мы его убили! Е! Ой. Яйца новых боссов. Ну, мы прошли первую главу. Ну и всем пока-пока.